Всем привет, ребята! Сегодня снимаю второй выпуск моей рубрики «Готовим с Аней». Сегодня я буду снимать не с Настей, потому что Настя меня сейчас снимает. Вот. Ну, сегодня будем готовить кексик, который готовится очень легко. И он делается за 5 минут и в микроволновке. Давайте же начнем, и я сейчас покажу, что нам понадобится этого. Нам понадобится емкость, в которой мы будем все смешивать, добавлять и так далее. Ложка столовая. Масло сливочное, сахар, какао-порошок и молоко. Также нам понадобится мука. Возьмем какао-порошок и насыпем 4 столовых ложки в нашу емкость. Сейчас Настя будет насыпать 4 столовых ложки сахара. Также добавляем 4 столовых ложки муки. Возьмем масло и отрежем примерно вот столько вот. И теперь добавим вот это вот масло. Да, масло в нашу смесь. Но я порежу его кусочки, чтобы было так удобней. Я забыла вам сказать, нам понадобится еще одно яйцо. Вот. Бегемот. Также наливаем теперь 4 столовых ложки молока. Ой. Мы смешали все ингредиенты и теперь переливаем в вот такую вот чашечку. Вот так вот у нас получилось. И ставим теперь в микроволновку это все дело на 2-3 минуты. Еще можно. 3,5? Да. Ребята, смотрите, что у нас получилось. Давай 30 секунд пусть стоит. Да. Осталось 3, 2, 1 секунда. И смотрите, что у нас получилось. А, горячая. Ух ты, как красиво. Садится? Садится, наверное. Ой, все вылезло. Если все грязное. Ну, смотрите, какой он красивенький. Такой большой, вкусненький, наверное же. Мы все выложили это на тарелочку. Ребята, действительно очень вкусно. Вот так он выглядит снутри. Очень вкусно, советую, делайте все по рецепту. И спасибо за просмотр. Пока-пока.